Всем добрый вечер. Вот, пришла курятник. Сделала я им картошку с морковью и с зерном, с пророщенным. Хлеб туда добавила. Белого. Черный хлеб я не даю курам, потому что в нем содержится сильно много уксуса. И водичка с яблочным уксусом. Вот так вот сидят мои молотки теперь наверху. Этих только сейчас слезли, ужинали. Сейчас посмотрим на градусники, сколько температура. Сейчас в курятнике уже -7. То есть -7. Немножко теплее стало, но на улице пурга, метель. И видите, окно наполовину даже занесло. Но здесь нету этого ветра. Нету вообще абсолютно ветра. Это, кстати, очень хорошо, что ветер сюда не проникает. Вот заметила еще одну вещь. Мыши стали вот там лазить. Видите, я пласт положил. Там норка крысы. Ну, не крысы, а мыши. То есть завтра мне придется вот там внизу разгребать вот это все в подстилку ихнюю и вбивать туда доску или металлическую какую-то пластинку найду. У меня где-нибудь найдется. Смотрите, что петух делает. В любом месте, в любое время. Вот. В общем, сейчас у них, по крайней мере, тепло. Я не заметила, чтобы куры дрожали там или еще что-то. Вот одна курица у меня так и чишет, кашляет, но ее уже не вылечить просто. Это уже хроническое у нее. Вот. Так, что еще? Вот принесла теплую воду, теплую еду. Кура довольно ходит, кушает. Сегодня всего лишь 2 яйца было. Молотка сегодня не неслась. Возможно, это будет завтра, но завтра мне на утро. Утром я не смогу прийти их покормить. Да, только 8:30. Вот, 8:30 приду их кормить. Чего ты к ней пристал? Ну, как тебя, Ромео. Чего ты к ней пристаешь? Конечно, тут петухи клюют еще и окно. Я пыталась его закрыть, но это все тщетно выходит, потому что вот эти две вот эти головешки, все им надо оторвать. И вот эти 2 головешки нельзя это. Да, она пыльная, а ты ее кусюкаешь. Завтра я работаю утро. Может, после утренней смены приду, обмету. Вот здесь, вот, видите, паутина появилась. И там пыль не от самих кур, а вот то, что я белила, я попала на эту занавеску. Сегодня стала снимать, а с нее пыль летит. Вот. Курочки сразу же оживились, такие все шевелятся, бегают. То, когда темно было, они сидели, не шевелились. И тебе нельзя. Дрессирую кур. В общем, я так поняла. В общем, у мамы Тани тоже так же было. В ее деревне тоже так же было в курятнике. Но летом, я думаю, что мне хватит финансов, накоплю на хорошие материалы, чтобы сделать хороший курятник. Потому что у меня сейчас заказ на инкубацию, на вывод цыплят 20 штук. Сейчас буду на птичке зарабатывать как бы. И это вносить как бы в их вклад делать в них, чтобы как-то утеплить нашу птицу. Понимаете, это все получилось спонтанно, когда мне знакомая предложила заняться птицей. Как бы я рассчитывала то, что они у меня будут просто без всяких укрытий, просто в сарае.
Но оказывается, что их надо держать при плюс 6 градусах. Когда я стала читать всякие посты, смотреть видео, где-то кто-то советует сюда провести свет, сделать розетки и повесить конвектор. Но для меня конвектор это дорогое удовольствие. Просто можно обойтись обычной инфракрасной лампой для обогревания вот этого помещения, вот этого именно курятника. Не всей сарайки, а именно вот этого курятника. То есть его надо доделать, его надо довести до ума, как говорит у меня муж, который не хочет поблажки мне давать с курами. Вот. Из-за этого я сама все в свои руки взяла и начала что-то делать. Здесь у меня жили раньше козы, как я говорила. До этого у меня было 7 голов. У меня все здесь было заставлено козами. Здесь была жара. Я вот так же вот все поклеивала. Ну, точнее, оббивала вот так этим картоном. Все полностью, и потолки, и стены. Но козы, вы сами знаете, они жвачные, они оторвали это все и съели. Слава богу, от этого ни одна коза не погибла. То есть картон они съели. Вот. С курами тоже вот начинается тут. Надо все укрывать, надо все закрывать. Потому что они любопытные, им все удобно попробовать на язык. Вот такие вот новости. Завтра будет тепло, курочки, -2 всего. И посмотрим, что будет дальше с вашими головешками. Как вы будете нестись и все остальное. То есть сюда забегает мышь теперь. Крысу я все-таки истребила. Теперь забегает мышь. Мышь не такой, скажем, вредитель, но мне все равно неприятно, что у меня в курятнике кто-то бегает, грызет мою работу и все остальное. Портит курам дом. Вот так назовем это. Там курочка что-то клюет. Что-то клюет. Интересно. Что она там нашла? Ой, извиняюсь. Что ты там нашла? Она там, наверное, просыпалась ракушка. Она ее подбирает. В общем, вот так вот. Как смогла, так и утеплила. Но -7 это ничего. Куры при этом не дрожат, не зябнут. Лапы под себя не поджимают. Как вот делал Нурик в тот раз. Лапу поджимал. Сейчас будет... Нет, пошел поесть. Видели, такой белый комочек летел прямо на камеру? Кто из вас пузырьки пускает? Да чё ж ты красавный петух, а? Но безобразник тот еще. Этот петух их гоняет. Они летали все сюда вот. Тихо. Кто-то пытался сюда пробраться. Какая-то крыса или мышь. Только сейчас слышала. Вот. Ну все, курочки, до завтра. У вас тут еще вон зерно внизу-то. Алло. А то сейчас это все замерзнет. Зерна-то не попробуйте. Приходится вот так делать, потому что кормушку они у меня сломали вообще в дребезги, которую я делала из холодильника. То есть буду
копить деньги. Мне хотят выслать по почте большая кормушка специально для кур. И я ее хочу вот сделать вот туда. Насесты я буду менять. Будет у них вот так. Вот здесь насесты вот эти. Это я тоже уберу, это тоже временно, чтобы вот эти молотки сидели. Все это временно, да. Гнездо так и останется, потому что я не сделала его напротив окна. Будет свет попадать. Если даже свет попадает от этого фонаря, но все равно закрыто шторками. Какие палки тут. В общем, по-любому, куры сегодня меня порадовали. 2 яичка. Хоть сколько-то. То вообще не было яиц. То есть вчера они вообще не неслись. С чем это связано, я поняла, потому что был сильный мороз. Куры замерзли, залезли на свои шесты и не желали двигаться. А сейчас, видите, курочки желают двигаться. Двигаются, прыгают, скачут. Что-то ищут. То есть жизнь налаживается. Скоро будет инкубация. Да. Кстати, в процессе инкубации будем проверять с вами оплод, не оплод и все такое. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Я с вами. И до скорой встречи.